Всем доброе утро и приятного аппетита. У нас сегодня пасмурно, но у нас 20 градусов в домике, и мы счастливы, что мы не мерзнем, что нам тепло. И приятного аппетита нам и всем, кто сейчас завтракает. Я с утра уже помыла окно. Чистое окно у меня. Петуньи еще цветут. И пахнут. В общем, окно чистое. Дверь чистая. Вот эти два окна помою попозже. Ой, здесь тоже вон какие прелести. Еще надо мне кашпо купить для этого окна. Нету у меня. Ну, в общем, вот человек поработал. Ой, травкой пахнет, Вадим. Отлично. Ну, он все скосил. Молодец. Молодец. В общем, вот это нужно грабли и разровнять, чтобы ровно было. Вот это вот бугры, она так и разровняется с буграми. И взять щетку, подмести. А мы жгем костер. Уже сожгли, вернее. Ой, хорошо, как сгорел. Это столько мусора. Бассейн так и никак не домой. Прям вообще тяжело. Замерзла, ушла, бросила. Баню будем топить. Вадим, давай баню иди затапливай. Я уже после 3-го раза, 3 раза уже заходила в парную. Баня, конечно, это вещь. Вообще отлично. Расслабление полное. А если еще и вытянешься на лавочку, полежишь, косточки вытянешь, вообще супер. Отлично. Сейчас чуть-чуть остыну, пойду приму душ. Ой, у меня баня отличная. Ну, сегодня был жар 80 градусов. Начиная с 80 градусов и выше. Второй заход, походу, был выше 80, наверное, где-то был 95. Где-то так. Потом я помыла посуду, остыла. И зашла 3-й раз, уже где-то было 80. Отлично. Всем советую, парьтесь в бане. Осень, зима, самые банные сезоны. Летом мы не топим баню, потому что, особенно вот это лето было жаркое, как-то солнышко распаривает хорошо. А вот начиная с осени, почти каждый выходной и зиму. Нам нравится. Хорошо. Сейчас чаек сделаю с смородиной. Все отлично.